деревяшки, тук-тук-тук. Деревяшки, там-там-там. Деревяшки, бум-бум-бум. Деревяшки, ха-ха-дам. Дери-дери-деревяшки, кубики, кругляшки, с ароматом стружки, теплые игрушки. Деревяшки, тук-тук-тук. Деревяшки, бум-бум-бум. Деревяшки, тук-тук-тук. Деревяшки, ха-ха-дам. Дери-дери-деревяшки, кубики, кругляшки, с ароматом стружки, теплые игрушки. Одуванчик. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Игу-Гу. Игу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Гав-гав. Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. Ду-ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе. Однажды жарким летним днем, когда ярко светило солнце, лошадка Игу-Гу вышла погулять. Игу-Гу! Кто стучит копытами? Что за цветок? Похож на маленькое солнышко. Солнце большое и солнышко крошка. Солнце на небе и солнце на ножке. Чудо, ты откуда? Солнышко светит очень уж ярко. Стало цветочком, кажется, жарко. Похоже, маленькому солнышку стало жарко. Да и остальным цветочкам тоже. Может, нужно напоить их водой? В такой жаркий день всем хочется играть поближе к воде. Игу-Гу зовет друзей на полянку, чтобы напоить цветы водой. А еще она хочет показать им цветок, похожий на маленькое солнышко. Деревяшки напоили все цветы на полянке. И лопух, и незабудку, и ромашку, и колокольчик. Игу-Гу тоже полила водой цветочек, похожий на солнышко. Может, Ду-Ду знает, зачем одуванчик надел шапочку? Правильно, Ду-Ду. Это же одуванчик. Сначала он бывает желтым, как солнышко, а потом надевает белую пушистую шапочку. Игу-Гу, ты хочешь знать, для чего изменился одуванчик? Чтобы посеять свои семена на всей полянке. Сейчас Ду-Ду поможет одуванчику это сделать. Солнце большое, солнышко крошка, солнце на небе, солнце на ножке, чудо. Знаем, взялось откуда. Солнце большое.
большое солнышко, крошка. Солнце на небе, солнце на ножке, чудо. Знаем, взялось откуда, желтое круглое чудо. Знаем, взялось откуда, желтое круглое чудо. Знаем, взялось откуда. Цирк. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Сегодня друзья-деревяшки решили поиграть в цирк. Ведь все они такие талантливые. Кто стучит копытами? Иго-го! Кто так ловко прыгает? Иго-го! Хвосты криво на бочок, вправо-влево скок-поскок. Посмотри, бежит лошадка, догони ее, дружок. Лошадка Иго-го умеет красиво жонглировать. Ловкий, быстрый, громко лаю. Гав-гав-гав. Вдруг в труде и для забав. Гав-гав-гав. Лаю вас, я не пугаю. Лаю вас, я не пугаю. Просто так пойду я вас. Собачка Гав-гав умеет прыгать через обруч. Кошечка Мяу может ловко удержаться на мячике. Мяу. А слоненок Ду-Ду умеет показывать фокусы. Ты Хрю-Хрю. Неужели ты не хочешь выступать в цирке? Ты прав, Ду-Ду. Пора начинать цирковое представление. Ду-Ду! Мы сегодня на арене, молодцы. Начинает представление цирк, цирк, цирк. Иго-го, на арене Иго-го. Мячик, мячик, не катись. Мяу, мяу, удержись. Мячик, мячик, не катись. Мяу, удержись. Мы сегодня на арене молодцы. Продолжает представление цирк, цирк, цирк. Через обруч не упав, вот это да, ловко скачет песик Гав. Гав, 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 гав. Гордость цирка – это слон, фокусы покажет он. Гордость цирка – это слон, фокусы покажет он. Гордость цирка – это слон, фокусы покажет он. Вот и поросенок Хрю. Значит, он тоже подготовил цирковой номер. Мы сегодня на арене молодцы. Завершаем представление цирк, цирк, цирк. Молодец, поросенок. Оказывается, он не просто скакал по лужам, а готовил цирковой номер.
Считалочка. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Однажды друзья-деревяшки вышли на прогулку. Кошечка нашла что-то интересное. Это же деревянный конструктор. Маленькая кошечка, мяу-мяу-мяу. Маленькая кошечка, кис-кис-кис. Нежусь я на солнышке, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. И смотрю на всех я, мяу-мяу, смотрю я сверху вниз. А деревяшки очень любят строить. Кошечка мечтает построить из деталей сказочный домик. Гав-Гав мечтает о новых грядках. Лошадка мечтает о пирамидке. Хрю, конечно, мечтает о большой луже. Звезды я считаю, напеваю я песню на ходу и своим друзьям я машу ушами. Слоник ду-ду-ду. А вот и слоник. Но слонику не досталось деталей. Ему не из чего строить его башню. Плохо, когда кто-то грустит. Лучше строить вместе что-то одно. Так и деталей хватит, и строить веселей. Веселая считалочка подскажет, что мы строим сначала. Чтобы нам не обижаться, не грустить и не ругаться, посчитаемся, друзья, что мы строим и когда. Все исполнится мечты, все исполнится мечты, все исполнится мечты. Что мы строим, скажешь ты. Башня для Ду-Ду готова. Здорово! Ду-ду. Давайте узнаем, что строим дальше. Чтобы нам не обижаться, не грустить и не ругаться, посчитаемся, друзья, что мы строим и когда. Все исполнятся мечты, что мы строим, скажешь ты. Вместе мы построим Гу-Гу пирамидку. Ух ты! Строим дальше. Все исполнится мечты. Что мы строим, скажешь ты. Хрю-хрю-хрю. Хрю может прыгать в лужу. Все исполнится мечты. Что мы строим, скажешь ты. У Гав-Гав теперь есть красивый сад. Гав-Гав. Мяу-мяу. Как весело все делать вместе. Считаемся дальше. Чтобы нам не обижаться, не грустить и не ругаться, посчитаемся, друзья, что мы строим и когда. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Посчитаемся, друзья, чтобы нам не обижаться, посчитаемся, друзья. Нам считалочка подскажет, что мы строим и когда. Вот такой красивый замок друзья построили кошечке. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Посчитаемся, друзья. Паровоз. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу.
Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. И маленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Однажды поросенок Хрю и лошадка Его-Го играли в догонялки. Только догнать лошадку не так-то просто. Кажется, лошадка нашла что-то интересное. Это же большая книжка про путешествие по железной дороге. А это паровоз. Он может ехать очень-очень быстро. Его было бы трудно догнать. В небо я смотрю, звезды я считаю, напеваю я песню на ходу. И своим друзьям я машу ушами. Друзьям очень понравился паровоз, и они решили поиграть в железную дорогу. А вот и кошечка. Похоже, кошечке тоже понравился паровоз. Мяу. Для игры в железную дорогу нужно так много и рельсы, и шпалы. Где же все это взять? Ду-ду! А вот и собачка Гав-Гав. Ух ты! Слоненок Ду-Ду рисует шпалы для нашей дороги. Мяу. Мяу-мяу. А кошечка Мяу ему помогает. Рисует рельсы. Строим понемногу железную дорогу. Мы строим понемногу железную дорогу. Нарисуем линии, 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 короткие и длинные. Вот и готова наша железная дорога. Можно играть. Кто будет паровозом? А где же наши вагончики? Ну что, можно отправляться в путь. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Иго-Го. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду.
и даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе. Какой сегодня чудесный день для прогулки. Вот и наши друзья-деревяшки решили прогуляться. Что это такое? Какая огромная картина! Какие здесь интересные фигуры! Все они разной формы. Что же с ними делать? А поросенку, как всегда, все нипочем. Лишь бы были его любимые лужи. Хрю, что это такое? Хрю нашел фигурку, звездочку. Фигурка подошла. Значит, для остальных отверстий тоже нужны свои фигурки. Давайте посмотрим. Осталось найти ромб, прямоугольник и овал. Собачка, лошадка и кошечка поищут недостающие фигуры. Ну а Хрю у нас, как всегда, ответственный за лужи. Гав, ты уже что-нибудь нашел? Какой молодец! Ты нашел ромб. Искать недостающую фигурку в цветах? Ты нашла прямоугольник. Очень хорошо, мяу. Нашла? Отлично! Еще одна фигурка найдена. Это овал. Ромб, овал, прямоугольник вместе мы нашли. Станет полная картина, ну-ка собери. Ромб. Следующая фигурка. Овал. Правильно. Остался прямоугольник. Какая красивая получилась картина! Что мы видим на картине? Это домик кошки Мяу. Рядом сад, красивый сад, и цветочков целый ряд. Что мы видим на картине? Это домик Гу-Гу. Рядом синий домик, в нем поместиться может слон. Много луж мы видим с вами, рядом домик Хрю. И у собачки Гав-Гав тоже домик Тук. Домик Тук. Ну, конечно, деревяшки здесь живут. Зернышко. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. Хрю-хрю. В деревянном месте все играют вместе.
Хрю, как ты думаешь? Это же зернышко. А что с ним можно сделать? Давай спросим у твоих друзей. Кошечка, Хрю нашел зернышко и не знает, что с ним делать. Может, ты ему поможешь? Ты думаешь, зернышко нужно положить на солнышко, и тогда оно начнет расти? Нет, мяу, так ничего не получится. Давай позовем на помощь еще кого-нибудь. Кто стучит копытами? Иго-го! Кто так ловко прыгает? Иго-го! Хвосты криво напачок, вправо-влево скок-поскок. Посмотри, бежит лошадка, догони ее, дружок. Иго-го! Поросенок нашел зернышко и не знает, что с ним делать. Поможешь ему? Ты думаешь, его можно съесть? Иго-го! Нет, не надо. Давай позовем еще кого-нибудь на помощь. Гав-гав! Поросенок нашел это зернышко, но он не знает, что с ним делать. Ты же поможешь ему? Правильно, Гав-гав! Его нужно посадить. Посадили зернышко мы сейчас. А теперь мы будем ждать, будем ждать. Что-то не так? Да, Гав-гав, ты прав. Нужна вода. А где же взять воду? До свидания, друзья! Чок-чок-чок, деревяшки на...